У кого урчит в животе? Не у меня. И не у меня. Да ладно вам, я тоже проголодался. Посмотрим, как там наша похлебка. Твоя песенка спится, Гегемон. А я сейчас тебе... Как всегда, на самом интересном месте. Снег? В джунгли? На границе джунглей и лугового королевства пробудился древний вулкан Невезувий. Пока из кратера выбрасывается только пепел, похожий на снег. Скукотища. А я-то думал. Но в случае извержения луговое королевство, джунгли и другие близлежащие страны будут стерты с лица земли. А теперь реклама. Лучшие путешествия на вулкане. Дрожащий вулкан, кипящий Недаром со всей его шайкой придет конец. Вот бы только этот вулкан рванул. Он должен рвануть. Ты слышал меня? Да, ваше императорское носорожество, мы что-нибудь придумаем. Уже придумываем. Товарищи бойцы, мир в опасности. Проснулся вулкан Невезувий. В любой момент может произойти мощнейшее извержение. Чтобы не пострадало местное население, вы должны предотвратить катастрофу. Ну что, бойцы, как насчет того, чтобы отправиться в самое пекло? Вулкан находится в курортной зоне, на морском побережье. Оперативненько устраняем проблемку и... Отдыхаем. Браво, браво! Итак, это вулкан. Вот жерло, а вот очаг магмы. Все просто. Нам нужно добраться до него и погасить. Олеся, с тебя буровая установка, а ты, Вальдемар, сделай-ка охлаждающий раствор. Готово. Да, так и есть. Все готово, Федор. За работу, ребятки! Ну, как обстановка? Я бы сказал, что вулкан оказал нам теплый прием. Продвигаемся к магматическому очагу. Олеся, что у тебя по приборам? Приборы показывают вулканическую активность среднего уровня.
Пока никаких сюрпризов. Да уж, никаких. Что это? Бомба? Бомба, Захарчик. Огромная бомба. И у нас меньше 10 минут, чтобы разобраться самим. Командир, у меня есть идея. Я возьму бомбу, вылечу из вулкана и сброшу ее посреди океана. Там, где никто не пострадает. Слишком опасно. Мало времени, велик риск не долететь. Вальдемар, сможешь разминировать? Пара пустяков. Мальчики, как дела? Глубоко зашли, связь уже не ловит. А это что? Цепелин, перейти в режим автопилота. Ребята, иду к вам. А вот, собственно, и он. Да, мой император. Ваше носорожество, мы все уладим. Похоже, мы здесь не одни. Ой, еще быстрее побежали. Ну, будем считать, что это была первая попытка. Теперь попытка номер 2. Бомба ведь не взорвалась? Да, но чего она так пищит? Это писк мышей, попавших в мышеловку. Это я на вас намекнул, если не поняли. А теперь именем его императорского носорожества Гегемона Первого я приказываю вам сдаться. Прости, не уловил. Какого рожества? Именем его императорского. Ха-ха, очень смешно. Расцениваю это как отказ. Солдаты, взять их! Вальдемар, мы прикроем! Обезвредь бомбу! Еще шаг, и я превращу вас в решето. Эй, так нечестно. Нечестно трогать чужие бомбы. Братец, начнешь здесь палить, и всем крышка. Я буду аккуратно. Глупые северяне, вы все равно проиграете. Слава Савании! Олеся, что ты здесь делаешь? Феденька, не волнуйся, Цепелин на автопилоте. Олеся, ты очень кстати. Возможно, тебе знаком такой тип бомб? Дайте-ка посмотреть. Ну, конечно. Это К-34205. Очень старая модель. Деактивируется в 2 счета. А нет. Злодеи перерезали красный провод. Теперь таймер не остановить. Знаете, а у меня есть идея. А что если Захар возьмет бомбу и выбросит ее подальше в океан? Захар, справишься? Конечно. Теперь-то времени предостаточно, да, командир? Действуй. Слышали что-нибудь? Отнюдь. Ничего не слышали. И я вроде нет. Значит, успел. Ну что ж, нам осталось самое простое. Теперь можно с уверенностью сказать, что Невезувий не скоро задаст нам жару. Специальный отряд бесстрашных зверей охладил его пыл. Луговое королевство и джунгли могут спать спокойно. А теперь ваша любимая реклама. Лучшие путешествия на Вулканию. Дрожащий вулкан, кипящие источники подарят вам незабываемые... Ну, значит, вы уже в курсе. Ну, я пойду. Ну-ка, стоять!
Ну что, бойцы, отдохнули? А теперь за работу. О, свободные места! Наконец-то! Алло, могу я услышать Гегемона? А, он не может подойти, потому что расстроен? Очень хорошо! Тогда передайте ему, что он неудачник, и я его скоро уничтожу! Видите, говорю,